Привезли доски, а там почти дрова. Ну это что за некондиция? Заказал не строганную, но сухую. Вот такие доски мне сегодня привезли. Стройка сама себя не простит. Буду пилить как есть. Ну, на всю, конечно, баньку не хватит. Вот, но на основную часть на стену точно хватит каркас собрать. Следующий этап буду напиливать в размер стоечки. И потом уже прибивать, собирать и ставить. Строю как есть, по-честному, своими руками. Без понтов. А вы что-нибудь строите? Подписывайтесь.